В прямом эфире информационная программа «Вести Чеченская Республика». Мои коллеги Ярам Занабуев готовы рассказать о наиболее значимых событиях к этому часу. Ассаламу алейкум. Заместитель министра экономического развития России Сергей Назаров провел рабочую встречу с представителями республиканской власти во главе с председателем правительства Муслимом Хучиевым и компанией «Кавказ-РФ». На данный момент в субъекте реализуется более 500 инвестпроектов, способствующих созданию около 10 тысяч рабочих мест. Особое внимание уделяется комплексу «Ведучи», который имеет экономическую важность для всей России. Это стало ключевой темой обсуждения на совещании. А в настоящее время объект находится в процессе расширения и модернизации. Ведучи занимает особое место и находится на личном контроле главы Республики Рамзана Кадырова, и поэтому сегодня нам очень важно скоординироваться, свериться по точкам и необходимо провести мероприятия для устранения этих проблем. В правительстве также прошло плановое заседание под председательством Муслима Хучиева. 22 проектных постановления было принято единогласно. Все законопроекты направлены на улучшение качества жизни жителей и развитие социально-экономического направления. В их числе и предоставление денежной компенсации расходов на оплату жилых помещений и коммунальных услуг членам семей военнослужащих, а также уязвимой группе населения. Соответственно, пункт 6 постановления правительства Российской Федерации 29 декабря 2023 года за номером 2386 по государственной информационной системе «Единая цифровая платформа» в социальной сфере рекомендовано привести регионального акта в соответствии с постановлением трехмесячного срока. В связи с этим проект постановления правительства Чеченской Республики в силе изменений постановления правительства Чеченской Республики от 5 мая 2015 года номер 87 об утверждении порядка представления компенсации ЖКУ военным лицам и репрессированным лицам, ветеранам труда и труженикам периода. Принять последнее не потребуется принять расходов из республиканского бюджета. Прошу принять данный проект. Есть вопросы? Проделана значительная работа по обеспечению открытости и прозрачности выборов в регионе. Об этом заявил председатель Общественной палаты Исмаил Денильханов. В рамках этой работы открыт Центр общественного наблюдения за процессом голосования на предстоящих выборах. Представители Центра будут следить за онлайн-трансляциями с избирательных участков и оперативно реагировать на нештатные ситуации. Мадина Мусалчиева разбиралась в деталях этой инициативы. 15 марта – первый день выборов президента Российской Федерации. Чтобы наблюдать за ходом голосования в нашем регионе, в Общественной палате Чеченской Республики открыт Центр общественного наблюдения. Просматривая данные видеотрансляции с 251 избирательного участка, эксперты и представители будут своевременно реагировать на сигналы, поступающие с них, и освещать в режиме реального времени актуальную информацию и данные о возможных нарушениях закона в ходе выборов. Сегодня у нас открытие Центра общественного наблюдения. Здесь все 3 дня мы будем проводить онлайн-наблюдение за выборами. Как вы знаете, у нас в регионе 251 избирательный участок оборудован камерой онлайн-наблюдения. Вся эта информация, онлайн-режим будет стекаться здесь, в Центр общественного наблюдения. Здесь будут находиться эксперты, которые в случае чего будут реагировать на нарушения, если они будут. Также у нас в регионе, от Общественной палаты действует оперативная мобильная группа, которая будет ездить на все участки, смотреть, как там происходят выборы. Опять же, у нас на каждом участке по 2-3 наблюдателя от Общественной палаты. Общее число их 1340 человек. Центр общественного наблюдения взаимодействует со всеми территориальными избирательными комиссиями, имеет с ними оперативную связь. Члены Совета, наши волонтеры, эксперты будут наблюдать, мониторить ситуацию на избирательных участках Чеченской Республики. Ну и в случае какой-то ситуации, там нештатной или еще что-то, мы будем, естественно, сигнализировать наши избирательные комиссии на эту тему. Ну и, соответственно, избирательная комиссия будет нас информировать о каких-то там изменениях, прочим. Поэтому мы уже, что называется, дали установку, как я уже сказал, членам Совета, нашим волонтерам на то, что в ближайшие 3 дня у нас будет много работы, именно в связи с тем, что мы будем находиться непосредственно
на участках для голосования, то есть смотреть, как происходит процесс. На президентских выборах представители Центра общественного наблюдения будут работать по составленному графику. Наблюдатели, прошедшие обучение, будут следить за процессом голосования с 8 до 20 часов. Стать общественным наблюдателем может каждый гражданин нашего региона, достигший 18-летнего возраста. Для этого достаточно прийти в Общественную палату Чеченской Республики и написать заявку. При себе необходимо иметь паспорт. Мадина Толчиева, Ислам Ибрагимов, Вести, Чеченская Республика. Развитие национальных и внутренних отношений, участие бойцов специальной военной операции и финальный этап подготовки к предстоящему выборам. Данные вопросы были рассмотрены на встрече с представителями нагайского народа в администрации Шилковского муниципалитета. Беседа состоялась под руководством заместителя министра по национальной политике, внешним связям, печати и информации Саидмагомеда Баширова. В своем выступлении он отметил, что в субъекте сформированы крепкие отношения между всеми народами. Основной целью же таких встреч является сплоченность и совместное решение задач, подытожил чиновник. Мы встречаемся с нашими нагайцами, во-первых, в рамках мониторинга общественно-политической ситуации, которая во все времена была и остается очень мирная, хорошая, позитивная. Затем надо иметь в виду, что сейчас время самое такое напряженное, накануне выборов президента страны. Наши недруги за океаном и в Старом Свете перешли в стадию агонии. Да? Они агонизируют в попытке разобщить многонациональную и поликонфессиональную Россию. Но это не удалось до сих пор и не удастся никогда. Вчера мы встречались с кумыкской общиной, сегодня с нагайцами. Нас радует прежде всего, что нас объединяет одна общая и генеральная идея. Это наша неизбежная победа в специальной военной операции. Это наш правильный выбор президента России. Новая группа добровольцев, прошедших военную подготовку у лучших инструкторов в Российском университете спецназа, вылетела из международного аэропорта Грозный имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова. Каждый боец заключил контракт с Министерством обороны, обеспечивающий все льготы и социальные гарантии. Провожали их представители республиканской власти. Репортаж Натальи Депутатовой. По традиции, перед самой отправкой, чтобы поднять воинам боевой дух, с напутственным словом к ним обратился председатель парламента Чеченской Республики Магомед Даудов. Бойцы, уже к вечеру вы поступаете к распоряжению генерала Аулаудинова. Самое главное, берегите себя, поддерживайте друг друга. Надеюсь, что на месте достоинством и честью вы выполните то задание, которое нам поставил Верховный Главнокомандующий президент России Владимир Владимирович Путин. От вашего лица хочу поблагодарить Общественный фонд имени первого президента Героя России Ахмата Хаджи Кадырова, который нам помогает, главу Чеченской Республики Героя России Рамзана Ахматовича, который с первых же дней, вы сами знаете, взял инициативу по созданию добровольческих отрядов. И мы с марта месяца 2022 года отправляем еженедельно добровольцев, защитников нашего Отечества в зону проведения слова. Берегите себя, поддерживайте друг друга. Добрый путь, возвращайтесь живыми и здоровыми к своим семьям. Удачи вам! Ахмат! Сила! Россия! Аллаху Акбар! Удачи вам всем! Новобранцы прошли ускоренный курс военной и огневой подготовки на базе Российского университета спецназа имени Владимира Путина и готовы к выполнению любых боевых задач в зоне проведения специальной военной операции. Подготовку прошли на должном уровне, все было на высшем уровне. Едем за победой. Ахмат, сила, Россия, мощь. Все расходы, связанные с нуждами бойцов, с самого начала СВО на Украине взял на себя региональный общественный фонд имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова. Им предоставлена вся необходимая амуниция и экипировка. Наталья Депутатова, Ахмед Хизриев, Вести, Чеченская Республика. Все усилия направлены на достойное обеспечение наших военных во время службы. Так, региональный общественный фонд имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова доставил новую партию гуманитарного груза для бойцов, принимающих участие в специальной военной операции.
Он включает военную экипировку и продукты питания. Турпал Лалита Исумов продолжит тему. Для эффективной борьбы с противником армейским подразделениям требуется постоянная поддержка. Именно этим уже более 2 лет занимается региональный общественный фонд имени первого президента Чеченской Республики, Героя России Ахмата Хаджи Кадырова. Среди полезного груза новая военная экипировка для бойцов военных ведомств из Чеченской Республики. Нам дали заявку, как по заявке глава дал поручение, и мы незамедлительно выехали, доставили груз. Продукты питания также доставлены по адресу. В ассортименте тысячи бутылок со сладкими напитками и водой. Консервы мясные, также разнообразие овощей и фруктов. Все это от благотворительной организации очень кстати, особенно в священный месяц Рамадан. Стабильно, не то что это, через 2 недели грузы продукты питания приезжают, мясо. Ну все необходимое, что нам нужно, нам наша глава Чеченской Республики, первый президент Ахмата Хаджи Кадырова. Фонд, есть такой фонд. Что нужно, все, вот что мы скажем, то нам высылается. Власти нашего субъекта уделяют специальной военной операции огромное внимание. Много сил и средств направляется на поддержку военнослужащих региональных подразделений МВД и Росгвардии, чтобы каждый солдат был тепло одет, вооружен и, конечно же, накормлен. Турпал Лалита Исумов и Магомед Тутаков. Вести. Чеченская Республика. К этому часу это все события. Еще больше новостей вы можете узнать и на наших аккаунтах в социальных платформах и в приложении «Смотрим». С вами был Рамзан Абуев, и пусть в вашей жизни будут только хорошие вести.